Желаю вам прекрасной поездки и море впечатлений от отдыха. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов, речь, тело. Обратите внимание на эти жесты. По мнению автора, когда вас знакомят с новым коллегой по работе, проследите за тем, как он протягивает вам руку. Остается ли его плечо прижатым к телу, что заставляет вас дальше тянуть свою руку? Вы имеете дело с человеком, ревниво относящимся к своим достоинствам и мало склонным фамильярничать с незнакомцами. Протягивает ли он руку в вашу сторону без промедления? Этот человек экстраверт, редкостная натура, которая при удобном случае станет вашим союзником. Он протягивает вам руку, поворачивая спиной. Он демонстрирует презрение, желая сохранить собственное влияние. Вы или с вами так знакомились? Пишите в комментариях, подписывайся на канал и ставь лайк, чтобы получать новые жесты каждое утро. И вместе с нами вы научитесь читать мысли без слов за несколько минут в день. В следующем видео покажу отдельные жесты. Всех благ, дорогой зритель, обрети суперспособность!